Ребята, привет! Рассказываю, как не попадать на деньги, покупая машину с аукциона, машину, которая не заводится. Короткая предыстория по этой машине. На прошлой неделе я записал видео, это был лайвстрим за эту машину. Если те, кто смотрели, видели, что я купил ее за $1265. В общем-то, цена неплохая, потому что салон на этой машине очень привлекательный. Она 2011 года и с пробегом 166 тысяч. В общем, она игралась как мертвая машина, и я рискнул и поставил на нее $1000 бит. Ее сразу же отдали, и я заплатил на аукцион $1265. Когда я ее привез сюда, на дилерскую, я решил сразу отдать ее ребятам, американцам, которые работают рядом со мной, для того, чтобы поставить стартер. А что было с ней не так? В общем, загоралось табло, и в тот момент, когда я начинал ее заводить, что-то клыкало. Я сразу понял или подумал, что это стартер. В моем опыте такое было очень часто, когда загорается табло, и в момент, когда ты заводишь машину, что-то клыкает, и машина, естественно, не заводится. Я был уверен, что это стартер. Я отдал эту машину вместе со стартером в американский шап. Они мне, кстати, сказали за работу $350. Я подумал, что это нормальная цена, потому что на этой машине, для того, чтобы поменять стартер, нужно разобрать верхнюю часть мотора и много-много всего. Те, кто меняли, те знают. В общем, они через пару дней мне звонят и говорят, что мы поменяли стартер, но мотор не заводится по-прежнему. Ребята, моя ошибка номер один. Прежде чем менять стартер, я должен был провернуть мотор, коленвал и посмотреть, вообще мотор крутится или нет. Я этого не сделал. И ребята не сделали, подумав, что я сделал. В общем, когда они поменяли стартер, мотор не заводился, они, естественно, поставили большой ключ сюда вниз, где коленвал. И, в общем, естественно, мотор оказался заклинившим. Ребята, но история с этой машиной для меня на этот раз заканчивается нормально. Почему? Потому что эти американцы взяли с меня за работу, за которую они хотели $350, они сказали, отдай нам всего лишь $100, компенсацию нашего времени, поскольку ты попадаешь, и мы поможем тебе в этой ситуации. Rебята, потом они мне звонят и говорят, а сколько ты заплатил за эту машину? Я им говорю, $1300. Вам могу отдать за 1400. В общем, они решили у меня ее выкупить за $1400. Поэтому я ничего не теряю, но приобретаю опыт, которым делюсь вместе с вами. В общем, две вещи, которым я научился в этой ситуации. Первая вещь. Прежде чем менять стартер, нужно обязательно прокрутить коленвал и посмотреть, крутится ли мотор. Вторая вещь. Прежде чем покупать мертвую машину с аукциона, нужно задать вопрос, а оправдан ли этот риск? Я думаю, что в данной ситуации риск был не очень оправдан. Почему? Потому что машина оказалась старая, 2011 год. Пробег уже не маленький, 166 тысяч. И думаю, что в этом случае этот риск был не оправдан. Но если вы покупаете машину с аукциона, которая не заводится, и она свежая, с маленьким пробегом и по интересной цене, то, естественно, рисковать можно, а иногда и нужно. Потому что, как говорится, кто не рискует, тот не пьет шампанского. Ребята, если вам это видео показалось полезным, то сделайте, пожалуйста, три вещи. Лайк, подписка, комментарий. Всем пока!